Артём, извини, что отвлекаю, но происходит кое-что странное. Я на работе, так что давай быстрее. Я даже не знаю, как сказать. Ты что-то натворила? Я нет. А кто? Мама? Мамы тоже нет дома. Ну а кто? Шарик? Нет, он спит. Сестренка, мне стоит волноваться? Все вроде бы нормально. Тогда я иду работать. Подожди. Да что это с тобой? Сейчас расскажу. Я села в своей комнате, играла в телефоне, потом услышала странный звук, будто что-то стучит. Я думала, что это Сарик играется, но потом он пришел в мою комнату, а звук продолжался. Я обошла все комнаты, но ничего необычного не нашла, а потом зашла в твою комнату, и опять раздался звук, причем очень сильный. Я обернулась к окну и увидела за окном бабушку. Бабушку? Ты шутишь? Нет, правда. Но как она приехала так поздно и почему нам ничего не сказала? Я не знаю. Так спроси у нее. Не могу. Почему? Потому что она еще на улице. Ты не впустила ее в дом? Нет. Ты с ума сошла? Почему ты держишь нашу бабушку на улице? Я думаю, это не наша бабушка. Ты же сама говоришь, что за окном была наша бабушка. Эта женщина похожа на нашу бабушку, но ведет себя странно. Впусти бабушку домой. Она не хочет заходить через двери, ты понимаешь? Она ходит вокруг дома и стучит в окна. Я ее боюсь. Ну хорошо, я сейчас позвоню бабушке, и если под нашим домом сейчас стоит и мерзнет она, то тебе должно будет стыдно. Да те... Арин, скажи честно, ты шутишь надо мной? Нет. Тогда мне ничего не понятно. Я позвонил бабушке, с ней все нормально, она дома. Как же мне стыдно. И сейчас же открою и извинюсь. Нет, стой. Ты не поняла. Она у себя дома, в другой стране. Кто тогда это? Неважно, кто это, скажи ей, что если она не уйдет, то что ты вызовешь полицию. Я сказала ей это, а в ответ она просто уставилась в одну точку, и на лице застыла улыбка. Какая же она жуткая. Она отошла от окна. Ну вот, видишь, она испугалась полицию. Кто она и почему так похожа на нашу бабушку? Много лет назад я слышала историю об улыбающихся людях. Они ходят по ночам и просят запустить их в дом. Они способны копировать внешность твоих родственников и друзей. Если ты откроешь им дверь, то тебе конец.
Единственная черта, которая отличает их от настоящих людей, это огромная жуткая улыбка на лице. Боже, как страшно. Это всего лишь легенда. А женщина за окном просто похожа на нашу бабушку. Кто-то возле входной двери. Я слышу щелканье дверной ручки. Я иду к двери. Только не открывай. Не буду. Да, это та бабушка. Она не ушла. Она уже начала сильно стучать в дверь. Артём, ключ. Какой ключ? У нас ведь под ковриком лежит запасной ключ. Только не это. Я же просил маму так не делать. А она меня не послушала. Отойди от двери. Запрись в любой комнате. Я отпрошусь с работы и приеду домой. Хорошо, пожалуйста, поторопись. Артём, это ты? Что происходит? Это ты открыл дверь и зашел? Черт, не паникуй, я еду домой, но тут огромная пробка. Я застрял. Мамочки, она уже в доме. Сиди тихо и не выходи из комнаты. Она ходит по дому и ищет меня. У всех соседей выключен свет. Она пришла ко мне, потому что я такое позднее время не спала. Улыбающиеся могут прийти к любому. Если бы ты спала, то все обернулось бы немного хуже. Она приближается к моей комнате. Шаги все громче и громче. Что мне делать? Успокойся, твоя дверь заперта, а пожилая женщина не сможет ее выбить. Я брошу машину и побегу к метро. Так будет быстрее. Она уже под дверью, царапает ее. Она сильно стучит по двери кулаками. Она сумасшедшая, стучит без остановки. Боже! Я вижу что-то в замочной скважине. Это огромный коготь. Она хочет сломать замок. Я скоро буду уже. Спускаюсь в метро. Возьми пластилин и засунь его в замочную скважину. Это ей помешает. Хорошо, поскорее бы ты пришел и ее выгнал. Кажется, она успокоилась. Артём, я тебя вижу в окно. Почему ты не бежишь? Она может сбежать, и ты ее не поймаешь. Ты что, оставил куртку и рюкзак в машине? Поторопись, она не могла далеко уйти. Но будь осторожен, от нее можно ожидать все, что угодно. Я слышу твои шаги, можно выходить? Пока ты ищешь, я выйду. Да, в этой комнате со мной все нормально. Ты нашел эту жуткую бабушку? Почему ты ничего не отвечаешь? Почему не говоришь? Боишься, что она может услышать? Ладно, пока ты ее ищешь, я выйду.
Ты о чем? Не надо никуда выходить. Я только вышел из метро. Сети не было. В смысле ты меня видишь из окна? Меня там не могло быть. Я был в метро. Арина, не открывать дверь никому. Я уже вышел на нашу улицу. Вижу дом. Дверь открыта. Внутри никого. Что это за красные следы? Арина, это я тебя зову. Можешь ответить? Не бойся. Арина? Почему дверь в твою комнату открыта? Ты спряталась в другое место? Выходи, в доме никого нет, я все проверил. Почему в твоей комнате так много крови?